Прежде всего, хотел передать вам горячий привет от крымчан. У вас тепло и жарко здесь, а у нас жарко на самом деле на улице 17 градусов. Мне предложена тема «Экологическая безопасность и использование земельных ресурсов». Известно, что перспектива развития каждого народа и государства определяется прежде всего состоянием и здоровьем основного супербазиса жизни Земли, почвы и растений. И меня плодородные почвы уникальных украинских черноземов, а вы знаете, 40% мирового запаса находится в Украине, и произрастающее на них растительное многообразие является бесценным даром и источником экономического и экологического благополучия Украины. К сожалению, сегодня большое разнообразие государственных проектов по социально-экономическому развитию страны вы не встретите ни в одном понятие экологическая экономика. Как говорил Шевченко, как редкая птица долетит до середины Депра, а вторая часть, так редкий государственный чиновник осознает необходимость введения экологических составляющих в любой научно-технический проект. В погоне за сиюминутным экономическим эффектом мы не привыкли обсчитывать с вами экологическое последствие наших новаций. Как говорил уже Василий Иванович, в статье 13 Конституции Украины закреплено, что земля и небо, природные ресурсы являются достоянием народа, и народ является его властью. От имени украинского народа право собственности Конституция передала осуществлять органам государственной власти и органам местного самоуправления. Но, как, но так ли расточительно используются эти богатства, богатства, извините меня за сленг, чиновные слуги народа. Так ли это? Вы видите это на местах ежедневно. Вызывает большую тревогу, вот только говорил передо мной Геннадий, вызывает большую тревогу нынешняя система земледелия в нашей стране, где редко вы встретите хозяйство, осуществляющее агропроизводство с использованием научно обоснованных севооборотов. Масса монокультура подсолнечка или рапса на биотоплива, сахарной стеклы, или только пшеницы и ячменя, без использования травесеяния, органики и порог, ведет и уже привело к катастрофической потере содержания гумуса в почве до 20-40%. Это о том, о чем вы говорили и что это беспокоит. Конечно же, давая такую землю в руки горе-предпринимателям, аграриям, мы приводим нашу землю уничтожаемую. И нужно напомнить таким, что подобное варварское отношение к почве не раз проводило краху многих цивилизаци цивилизаций прошлого. К сожалению, в стране в нашей отсутствует организации, системы подготовки эко экологически мыслящих кадров. Именно экологически мыслящих кадров. Не просто закончил институт какого-то направления, а чтобы человек думал на перспективу с помощью которых мы смогли бы в промышленных масштабах уже в ближайшие годы перейти на производство экологически чистых продуктов питания, в том числе без ГМО, лекарственного сырья и кормов для, для животных. Перспективы охраны биосферы, нетрадиционного растеневодства и биологической земледелия, генетика, семеноводство, экологичные технологии производства и переработки растительного сырья, охраны здоровья и медицины теснейшим образом увязаны с экономикой, организацией, финансами и, конечно же, с экологическим законотворчеством страны. И здесь мы, группа ученых, которая работает в том числе и в Крыму, мы представляем особой перспективой принятия государственной программы по экологии. Создание, создание на Украине первого в мире генетического банка общепланетарных растительных ресурсов. Растений без ГМО под открытым небом. Ну, например, такой банк создать можно в районе города Алушты, который по своим климатическим условиям позволяет выживать растений. Почти 80% растений всего мира могут в этих климатических условиях вырастать. А для этого надо всего на всего 10-15 гектар земли. А сколько земли в Крыму растягивается, вы мне извините, я уже знаю это. Как говорят изнутри, то 10-15 гектар можно было выделить еще 10 лет назад и при власти еще тех людей, которые были у власти. Мы, если пойдет такая ситуация, то уже через 15-20 лет Украина при массовом потреблении продуктов питания с ГМО может превратиться в сплошную кунсткамеру генетических уродцев. Я думаю, что здесь есть люди, сидящие, видели в кунсткамере в Санкт-Петербурге, к чему приводят некоторые генетические последствия. А ждет это нас, к сожалению, из-за многого употребления продуктов с ГМО. Важным моментом ограни... органи... органического экологического рынка является потребитель. Если на Западе рынок экологической продукции ориентирован в основном на богатых, то в Украине представляется возможным, чтобы основным потребителем такой продукции должна стать, по нашему мнению, индустрия производства детского питания, диетического питания для курортников, лечебных учреждений, а также для населения страны. Это не простой вопрос, но этот вопрос решить возможно. Немалые перспективы экспортных возможностей крымского экологического агропроизводства в этой связи именно Крымский международный институт нетрадиционного растеневодства, экологии и здоровья может обеспечить комплексное исследование по экологическому растеневодству, земледелию, экологическим технологиям переработки продукции, может предложить идеологию и конкретные механизмы конверсии по техногенно-экологическому производству продуктов питания. Что для этого нужно? Нужна только политическая и финансовая поддержка. А на первых параметрах хотя бы признание государством направления экологического хозяйствования с учетом экологических реалий сегодняшнего дня. Это говоря в том числе и по сланцевому газу, и по отношению к чернозему. Вы видите это у себя на территории своей области, где вы проживаете. Данные подходы можно использовать в качестве модельных для устойчивого эколога эволюционного развития нашего общества и эколого экономического развития всей Украины. Но помехой реализации наших проектов является все, те же все тот же экологический нигилизм властных структур в Украине. И особо циничным мы считаем вызовом идеи народовласти является принятый правительством Украины несогласованный, я последний, несогласованный с волеизъявлением народа проект получения сланцевого газа методом гидроразрыва пластов. Этот метод уже назван в народе экоцидом населения. Это касается прежде всего восточной части Югазовской и Харьковской месторождения и западной Украины, Львовского месторождения Сланца. Уж никак за Львов, если беспокоится Крым, уж никак мы не говорим о векторе России. Наверное, я думаю, здесь сидящие понимают. Как вам известно, сланцевый газ является разновидностью природного газа, образовавшегося в недрах земли в результате анаэробных химических процессов, то есть процессов раздражения органических веществ. Современная технология а мы, добычи сланцевого газа подразумевает реактора, бурение одной говори, скважины вертикально и нескольких вот. скважин до 2-3 километров горизонтально. По бурные скважи закачивается смесь воды, песка и химикатов. В результате гидроудара разрушаются стенки газовых коллекторов и весь доступный нет, газ нет, откачивается нет, на поверхность. Я Технология не гидроразрыва нет, пласта требует она, крупных запасов покрыть, воды. Давать, давай, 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 давай. Давай. Технология гидроразрыва пласта требует крупных запасов воды вблизи месторождений. Для одного гидроразрыва используется смесь воды. Только вдумайтесь, смесь воды семь тысяч тонн вместе с песком и химикатами. В результате вблизи месторождений скапливаются значительные объемы отработанной загрязненной воды, которая не утилизируется добытчиками с соблюдением экологических норм. И как показывает опыт Бартенс Шелл, сланцевые скважины имеют гораздо меньший срок эксплуатации, чем скважины обычного природного газа. Поэтому и стоит вопрос, нужны ли в том или ином месте в том или ином месте разработка сланцевого газа, если эти скважины недолговечны. Возмущает тот факт, что формула химического коктейля для гидроразрыва в компаниях, добывающих сланцевый газ, является конфиденциальным. Нас не хотят говорить, чем же нас травят. По отчетам экологов, добыча сланцевого газа приводит к значительному загрязнению грунтовых вод, таулом, бензолом диметилбензоном, этилбензолом, мышьяком и другими химикатами. Это происходит за счет простачивания химических веществ через трещины, образовавшиеся толще остаточных пород поверхности слоя почвы. В некоторых районах Пансильвании в колодцах можно воду поджечь. То есть такая концентрация газа и химических веществ. Также отметим, что наиболее успешное сланцевое месторождение Относится к палеозойской и мезоизойской эрби, которая имеет высокий уровень гамма-излучения. И что получается? Что при добыче газа в результате гидроразрыва радиация попадает в верхний слой осадочных пород. В, район, в районах сланцевой добычи газа зачастую наблюдается повышение радиационного фонда. Мы этого хотим. Сланцевый газ создает серьезную угрозу для почвы воды, воздуха, здоровья человека. Это особо настораживает и возмущает гражданское общество. Опыт показывает в Америке, что в результате действий экологов США, согласно закону о чистой воде в США, и нам придется не скоро принимать такой закон, в 2005 году вышло предписание для всех газодобывающих компаний и сланцевых месторождений раскрыть формулу химических коктейлей, а также снизить химическую нагрузку на экологию развития региона. Но американцы делают легче. Они все перевозят в другие страны, в том числе и на Украину. Надо отметить, что тот факт, что при принятии решения о добыче газа, сланцевого газа в Украине, не было никаких общественных обсуждений, общественных экспертиз, экспертной оценки относительно целесообразности прежде всего целесообразности добычи исландского газа, возможного негативного его влияния на почву, на людей. Это является нарушением норм международного права. В частности, Орхусской конвенции о доступе к информации, участии общественности, я подчеркиваю, общественности в процессе принятия решений и доступа к национальному правосудию по проблемам окружающей среды. Таким образом, здоровье миллионов украинцев приносится в жертву Аппетитом политиканов, олигархов, рассчитывающих на сверхприбыли в энергетической сфере. Несмотря на то, что мировой опыт показывает, и сегодня уже об этом говорили, что добыча славянского газа уже запрещена во многих странах Европы. Например, во Франции, Нидерландах, Люксембурге, Румынии, Болгарии, Италии. Они заявили эти страны, что они не будут разрабатывать сланцевый газ из-за рисков для экологии страны. В отличие от Украины, а Украине, а Украине принимается решение и никаким образом не советуются не советуется и не прислушиваются к общественному мнению. Нужно помнить, что себестоимость добычи сланцевого газа доходит до, 100, до 250 тысяч и более долларов США. В то время как себестоимость экологическим методом добычи газа в России, хоть сегодня и говорили, что в России, всего 15-20 долларов США. Ни для кого не секрет, что основным потребителем газа в Украине является не население, а промышленность. А кто сегодня у нас промышленность в руках держит основную массу? Сегодня Василий Иванович в докладе говорил, что эти 5% олигархов, так ради кого мы будем добывать сланцевый газ для того, чтобы поддерживать предприятия эти? Да достаточно тех запасов газа, которые находятся в Украине. Так, если даже его расточительно использовать, то запасов газа украинского хватит еще на 250 лет. Это при том, что не разрабатывать шельфы в Черном море. Вот почему сегодня я считаю, что здесь, да, я говорю, почему, где же забота о народе нынешнего, в частности, правительства. То, что сейчас происходит на Украине, это больше похоже на набирающую обороты тотальную распродажу страны и ее нет. Без оглядки на ее последствия, без мнения общества. Вот почему я считаю, что сегодня назрела, даже уже не назрела, а вызрела необходимость в проведении всеукраинского референдума по народной инициативе, по антиэкологическим проектам добычи, добычи сланцевого газа, по антиэкологическим проектам производства продуктов питания с использованием растений с ГМО, по преступному ведению агропроизводства без соблюдения научно обоснованных севооборотов, как вы сегодня задавали вопрос. Вот почему так остро стоит вопрос об изменении экологической политики, экологического образования политики в нашей жизни в Украине. И сегодня представители свободы возглавляют этот комитет по политике в экологии. Так вместо того, чтобы говорить об уничтожении автономной республики Крым, лучше бы они продумали программу и позволили в автономной республике Крым, предложили Верховной Раде создать тот банк, о котором я говорил ниже. Украинский выбор готов проводить и проводит работу в этом направлении. И мы знаете и мнение Виктора Владимировича Медведчука. И вы знаете, что Василий Иванович, не попадая рук, ездит на конференции с просветительской работой. Мы никого не агитируем, мы просто просвещаем. А вы примите решение. Рано или поздно мы добьемся, чтобы были местные референдумы. Потому что бандитизм, который здесь... Это бандитизм! Я не боюсь этого слова. Уничтожили возможность народа, местных советов, участвовать в местных референдумах. Дожились. Я занимаюсь конституционным правом, для меня это боль. боль. Что касается сегодняшней темы, конечно же, я думаю, что и мой доклад выступающий дополнить, и на вопросах мы ответим. Но бы, очень бы хотелось, чтобы мы здесь сидящие, сейчас не говорили о политике. Мы не говорим сегодня о политике. Мы сегодня говорим о том, что нужно сделать. Что для этого нужно от нас? А от нас нужно только гражданское мнение. Высказать его во всеуслышание. Потребовать, чтобы мы его сказали письменно на том или ином референдуме. Спасибо.